Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами поговорим об индикациях, разъемах подключения и клавишах, которые присутствуют на ноутбуках. На примере данного ноутбука мы вам это покажем. Данная модель ноутбука оснащена матрицей 14 дюймов. Крышку компьютера можно открыть на 180 градусов. В правом нижнем углу данного компьютера мы можем наблюдать индикацию Wi-Fi, Bluetooth, работы жесткого диска, включение данного компьютера в сеть электропередач. С левой нижней стороны матрицы мы видим инфракрасный порт. С правой верхней стороны клавиатуры есть микрофон. Кнопка питания, включение-выключение компьютера. Клавиша выключение-включение звука, увеличение звука, уменьшение звука, изменение режима операционной системы и динамик. На нашей клавиатуре мы можем наблюдать джойстик и его правая и левая клавиша. Также тачпад. Правая и левая клавиша. Данная клавиатура не подразумевает возможности работы на цифровой клавиатуре из-за размера нашего ноутбука. Закрываем наш ноутбук. Приступаем к передней части его. На его передней части нет ни одной индикации и ни одного разъема. Правая часть ноутбука, DVD-привод и два USB разъема. Данная модель ноутбука имеет такую возможность изъятия DVD-привода для его замены, либо установки других устройств. Задняя часть компьютера имеет разъем RJ45 для подключения локальной сети. Разъем RJ11 для подключения модема. Дополнительные разъемы USB. Два разъема VGA для подключения внешнего дисплея. Разъем для блока питания ноутбука. Радиатор охлаждения ноутбука. Левая часть ноутбука имеет такую индикацию, как подключение микрофона, подключение наушников, разъем FireWire для быстрой передачи данных, клавиша включения-выключения Wi-Fi и экспресс-карт для подключения дополнительно TV-тюнера, модема, либо Wi-Fi. Обратная же сторона ноутбука оснащена разъемом для подключения док-станции с дополнительной батареей и еще разъемами для внешних устройств. Есть доступ к оперативной памяти для ее замены при выходе ее из строя, либо увеличение количества оперативной памяти для нашего ноутбука. Легкий доступ для изъятия нашего жесткого диска, его замены. Батарея с индикацией, которая показывает нам в процентном соотношении заряд нашей батареи. Под батареей данного ноутбука есть разъем для установки сим-карты. Друзья, в кратком обзоре мы постарались вам рассказать, какие разъемы и индикации существуют на ноутбуках и с чем вы столкнетесь. Были рады вам помочь. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. До новых встреч. Всего доброго.